Сколько можешь смотреть, не моргая? До утра можешь? А ты об чем думаешь? Только о том, что люб ты мне, а более ни о чем. Это кто? Таможенный солдат Афанасий Петрович гонца шлет. Ну, царь. Вот царь. А что? Да, больно просто. Хороша пустота, он вырядился как. А прошлый год его тоже не в раз признали. Кого? Кого? Царя-батюшку. Пойдем, Иваня. Если вы не справитесь с этим поручиком, то придется мне сделать это самому. Но тогда сократится количество золотых, предназначенных для вашего возвращения на родину. Не беспокойтесь, сэр. Я, кажется, придумал. Приглядитесь к этому золотому. Какая у него особенность? Да. К вашей милости, господин воевода. Поручик Крыков? Крыков, господин воевода. Нынче мне на тебя полковник Снивин пожаловался. Это ты фальшивые деньги обнаружил на корабле? Я, господин воевода. Весьма рад, что имею в воеводстве такого офицера. Памятуя указ Его Величества, представляю всего знаменитого по Беломорью кормчика, дабы великий шкипер мог его на своей службе иметь. Любой корабль поведешь, кормщик? Да дело не хитрое. И бури не испугаешься? Ну зачем же не испугаюсь? Нет такого человека, чтобы не испугался. Сей кормщик был злокозненно продан на иноземный корабль. Взят насильно, заточен.
Так пойдешь, корабельщики, к государю? Пойти можно. Ну что ж, бумагу тебе князь воевода выправит. Мог бы и сам до меня добраться. Днюю и ночую на верфях. До Бога высоко, до царя далеко. А покуда до тебя, князь, доберешься, многим поклониться надо. А мы, люди беломорские кланяться не больно обучены. Спина у нас непоклонная. Гордый я чаю. Место свое знаем. Так от Бога повелось. Ой ли. А ты как мыслишь? Чего не говоришь? Помолчать способнее. В смысле пошлин не берут. Поздорово ли живется рыбацкая жонка? Поздорову, бабенька. Ага. Поздорову. Пожалуйте к столу. Пирожка бы. Лопните. Не лопнем. Кыш вы, что ж ныряете здесь? Читай цареву грамоту, дедушка. Рябов Иван, сын Саватеев, с нынешнего дня определен состоять при свите государя Петра Алексеевича корабельщиком, и для того никому и мать его под страхом государева гнева не велено. Ну и премудрость. Как дядьке грамоту давали, один светский скажи, кланяйся, мол, поди в ноги, а дядька в ответ, я и Богу-то земной не кланяюсь. Ты уж, Ванечка, потише там живи. Коль бой какой, аль драка, так ты в сторонку. Ты уж, Ванечка... О, ты уж, Ванечка, ты уж, дайте. Да как поживется, так и буду жить. Батюшке не забудь сказать, чтоб нас простил. Да ну его твоего батюшку, не нужен он нам. Будет день, будет хлеб. Он как бабенька Евдох живет, так и мы будем жить. Да? Пошли к Петру Алексеевичу, кормчик. Государю про тебя говорено. Я подожду здесь, дядька. Жди. По местам стоять! Кормщик. Здорово ли ваше здоровье на все 4 ветра? Ну, здорово, здорово. Первеющий по нашим местам кормщик. Поглядим. Выводи святого Петра, потом скажешь, какова яхта. Ладно ли строит Осип Баженин? Мало пошел! Корешкоты! Какова на ходу? Так, какой тут ход с такими матросами? Вон стоят поперек палубы, как козлы, и бородами машут. Шкипером ты будешь? Ну, я. Ну, а коль ты, так прикажи, что бояр да князей с палубы-то убрали. Нечем тут мотаться. А ну! С палубы долой! Всем в трюм! Веди поближе к иноземцам. Мал штандарт. Коли сам не приглядишь, ничего не сделаете. Бомбардиры и пушкари слушать приказ. Коли будет салют, отвечать.
Мал штандарт! Не видят герба российского. А может, не хотят видеть? Силу морскую надо. Тогда и самый малый штандарт разглядят. Увидели! Увидели! Осип Андреевич! Век не забуду. Первому русскому кораблю сальвируют! Первому, наипервейшему! Пороху! Пороху сухого! Заряжай другую пушку! Опозорили, намочили порох идолы! Добрый корабль. Куда до меня? Куда? Кого черт принес? Я это, Дмитрий. Споймали. И кормщика тоже. Где Иван Сватич с ума от царя кормщит? Эва. Ишь ты. Теперь на него вся надежа. Будет искать своего Дмитрия. А не будет искать, так пропадем. Да неужто тот пропадал до смерти? А то нет. Егорка 11 лет просидел. Ногами вперед ушел. Ничего не отыскали. Если что было, за 3 часа нашлось бы. Не верю я, чтоб ты, господин Дамберг, опытный негациант, пришел с таким пустяковым грузом. На моей памяти 4 тебе конфузик делали. Ну, говори, что привез. Чтоб люди зря не мучились. Пусть ищет, пусть ищет. Тем временем, не хотите ли выпить со мной чашку кофе, поручик? А что это вы, господин Дамберг, кофе у гроф-мачт пьете? Ведь здесь неудобно. А ну, отодвиньте кресло. Зачем? Я приказываю. Люк, откройте, господин шкипер. Что в всем бочонке? Деньги? Богом присвятым клянусь, это не мои. Это деньги шкипера Уркварта. Пёсий ты сын, вот ты кто. Была б моя воля, приколол бы тебя шпагой к мачте и все. Бейте конфузию. Шкипер под стражу. К всему бочонку с фальшивыми деньгами. Часового. Вы слышите, сэр? Нашел проклятый таможник. Что нашел? Что ему потребно, то и нашел. Боюсь, старая лиса Данберг выдаст меня и припутает вас. Может, статься, он назовет даже имя полковника.
Кончать надо. Кончать с этим поручиком и немедленно. Есть у вас в таможенной команде верный человек? Смотря для чего. Приглядитесь к нему внимательней. Какая у него особенность? Здесь нацарапан крест. Вот именно. Крест. Это вам не Лакрим Кристи, не Мальвазия! Прекрасно! Всем Можжевеловой! Это великолепно! Рябов! Встань тут. Не повторит ли господин Шхипер то, что говорил давеча о поморах-мореходах? Охотно. Среди них, разумеется, есть люди, владеющие веслом и даже малым парусом. Но разве это навигаторы? Слышали мы, что ты наипервейший по здешним местам кормщик. Иначе навигатор. Знаешь ли сие? По-нашему, по-морскому, матушка. Так зовем, потому что в море без компаса, как без родной мамоньки. Компас тебе ведом. А многие ли еще здешние кормщики знают компас? Да почитай все, государь. А ежели нет компаса, ходим по приметам, по звездам. И в океан так идут. Что же океан, не вода? Шхипер утверждает, что поморы не знают карты. Так оно, кормщик. Карта карте рознь. У иноземцев свои карты, у нас свои. Мы ходим по своим. Знаешь ли сие места? Что ж молчишь? Молчу от того, что неверна карта. Неверна? Сию карту делал прославленный гамбургский шкипер именем Шмидт. Стреж-то неверно указан. Здесь мель. Поведешь корабль 7 стрежем и посадишь его на камни. С ученым-навигатором споришь. С корабельщиком именитым. Здешние поморы, государь, имеют свои расписания мореходства и указы морские. В них много полезных советов. Сии карты вижу. О чем ты толкуешь, только слышу. Слышать мало. Всему кормщику идти с нами в плавание не шкипером, а старшим матросом. Сейчас ты был несправедлив, мой царственный друг. Ты любишь правду? Изволь узнать его. Ее. Ее. Такой мореход, как Рябов, лучше иной мореход. Он знает это природу моря. Пьем много, господин генерал. Вот что худо. Я пьем немного. Я хотел тебе еще сказать. Ладно, наговоримся, успеем еще. Не завтра чай помирать. Ваше Величество, сии маневры есть чудо, происходящее от того, что наши матросы имеют предками тоже мореходов. Мореходное умение передается с молоком матери. Надо привести царя в хорошее расположение духа. Сейчас молодой матрос покажет его величеству свое мореходное умение. Совладаешь? Господи, спаси, сохрани. Одолеет ли? Одолеет.
Эй! Эй! Эх! Ты безухому Сильвестру переведи. Мой батюшка не только что море, но и реки опасался. А я все-таки в шкиперы выйду. His father just hadn't seen the river, but he decided to become a skipper. Что загрустил шкипер? Мне нравится, что наша взяла. У меня свои заботы, великий шкипер, негацианские. Какие, поведай. Трудно стало торговать с Московией. Таможенники чинят обиды. Говори. Давеча поручик Рыков объявил мне конфузию. Произвел немалый убыток. Многие негацианты пришли в последний раз. Вы, Ваше Величество, приказываете возить корабельную снасть. А какой будет в том доход, если все берут посуду? Кто все? Надо, чтобы поручик Рыков знал свое место и не мешал торговле между государствами. Шкиперам точно ведомо, что поручик Рыков берет посулы. Не далее, как вчера, он получил от одного шкипера 3 золотые монеты. Этот шкипер имеет причуду метить свои золотые особым знаком, крестом. 3 золотые тоже отмечены. Угу. Взять Крыкова! Учинить обыск! Теперь пропадать Афанасию Петровичу. Вот, 3 золотых. Ты что делаешь, вор? Мы торговлюшку начинаем в трудах великих, в заботах, а ты? Обнести его ради своих прибытков негацианты не могли? Дурь выбей из него, чтоб неповадно воровать было! По что бьешь? Бьешь-то по что? И вот что, господин. Мы люди беломорские, к такому делу не приучены. Который нас бьет, сам битым бывает. Что ж теперь будет? Быть тебе, поручик, капралом. Разжаловали. На радость ворам. Да ты тише. Может, со временем мы упросим. А покуда вы смирись. Нынче без пользы просить, больно гневен. Афанасий владыка заступался. Не помогло. Афанасий Петрович. Афанасий Петрович! Сильвестр Петрович, помоги. В чем? Есть у меня мальчонка один, как бы в товарищах. Посадили его монахи под пол на смертное сиденье.
И рыбаки там есть монастырские. Добрые мореходы. Ну? Вызвали их государевым словом. В море пойдем, за них спасибо скажешь. А не вызволишь, не пойду с тобой в море. Чего пужаешь? Я не из пужливых. Я не пужаю. По приметам должна пасть буря подера. Иноземца кормщиком возьмете. Потопит вас. Ты пойдешь. Неволей. А хоть бы и так. Не было такого со мной, не будет. И еще кормщика найдем. Сам сказывал, много у вас мореходов не хуже тебя. А коли хуже? Тогда как, а? Ладно. Утро вечера мудренее. А может, сейчас нагрянем, а? Ночью-то хорошо. Все дело разом сделаем. Там такие рыбари. Ну, ваше благородие, господин, ну, лодка есть. Ну, солдат человек пяток. Верное дело. Людей-то из темницы вызвали, что они за тобой за это в ад пойдут, зажмурившись. А? Верно говорю. Чего тебе? Третьего дни зазвали меня полковник да Джеймс. Уговаривали спрятать тут золотые. Я сказал, грех это. Ну? А то и ну, что подброшены те золотые. Да я и сам ведаю, что подброшены. Да какой толк от моего до твоего разговора? Афанасий Петрович, я на правде стану, пусть хошь подвешивают. Поздно, капрал. Произведен я из поручика сверху вниз. Оба мы с тобой нынче капралы. К себе в артель-то возьмете? Афанасий Петрович, я тебе зло сотворил. Мне и поправлять надобно. Мне и никому иному. Иди, друг. Зло не ты мне сотворил. Зло и без тебя по земле ходит. Иди. Иди. Изведут они тебя, Афанасий Петрович. И всех нас изведут. С полок надо ударить. С ножиками. Да полно тебе, какой там сполох. Иди, иди, иди. Иди, спать ложись. Зачем, охальники, покой обители? Рушите! По государеву делу! Отворяй темницу! Ну-ка дай. Иване! Кормщик, друг добрый. Да здесь он, убогой твой, вот в этой коморе. Одного засадили, иди к нему, иди к нему. Дядечка! Дядечка. Дядечка! Дядечка, ты от меня не отставай. Умен больно. Ну, насиделся в коморе-то, а? Ты не смотри, Сильвестр Петрович, что они ползком ползут, а то идут. Все выживут. Ну, которого на погост снесем, а другие со временем оклемаются. Да ведь нам ждать не досуг. Нам в море идти.
Идти так идти. Но тут такое дело. На первый ход обойдемся без них. Чего? Да ведь ты сам давеча сказывал, без них не видать нам море. Ну, мало ли. Они, видишь, словно покойники. Какие теперь из них матросы? А? Ведь горе одно. Агей! Агеюшка! Да живой твой, братушка, живой! Видишь, радость какая, Сильвестр Петрович. Помог ты людям, спасибо тебе. Эх, еще бы Афанасию Петровичу помочь. Не хотел говорить, да. Да может, от этого польза будет Афанасию Петровичу. Сей шкипер, что поручика обнес, поит некоторых наших лихим зелем, да пытает, где какие корабли строим. Егор! А, Егорша, пойдешь с нами в море? Желаешь в артель нашу? Желаю! Вот лихой, а. И умом востер, и страху в море не ведает. Гош на яхту, а, Сильвестр Петрович? Гош, про шкипера то правда? Истинный крест, я сам видел. Приятна утренняя прогулка, пока воздух полон ароматами трав. Знаемо ли вами, сударь, понятие пеньюар? Стереть шпион. Сударь. Сударь, я располагаю сведениями, кои могут быть представлены моему государю. И тогда вы помолиться не успеете перед смертью. Сударь, если вы не шутите, то... Кто не любит, шутить, и князь Кесарь Рамадановский. Он весьма не любит, когда вы спрашивают, где и как мы строим корабли. Коли вы не оставите игру, которую затеяли, князь Кесарь займется вашей особой и сделает это весьма искусно. Вот и все, что я хотел вам сказать. А теперь ступайте в каюту и подумайте, следует ли вам и в дальнейшем привозить несеребряное серебро. Его Величество вчера сами изволили наказать виновного в истории с серебром. Я не позволю порочить царский приказ. Я вас порочу. Вас, подсыла фальшивого монетчика, скупщика рабов. Отправляйтесь в каюту и сидите там, покуда не решится, как с вами быть, выгнать туда, откуда пришли. А лишь отдать князь Кесарю под его руку в приказ. Вы чем-то озабочены, Герри Шкипер? Заклинаю вас, не называйте меня Герри. Моя жизнь в опасности. Скорблю вместе с вами. Что же случилось? При дворе стало известно о некоторых моих беседах. О каких именно? Вы беседуете со многими и о многом. Речь шла о русских кораблях. Граф Пипер сомневается в том, что московиты строят флот. Они строят карбасы. Так он изволил выразиться. Я не понимаю, зачем Герри премьер-министру понадобилось проверять мои донесения через вас. Теперь о деле, Герри Шкипер. Я надеюсь, вы еще будете видеть графа по приезде в Стокгольм, не так ли? Все может быть. Думаю, и вам понятно, что царь Петр приезжает в Архангельск во второй раз, не только ради забавы. Апраксин выстроил близ Архангельска новую верфь. Выше по Двине работает верфь Бажениных. Недалек тот час, когда московиты выйдут в море. Я прошу вас подтвердить мои предположения, Герри Шкипер. Если выйдут в море, то не скоро, Герри премьер-лейтенант. Так думают в Стокгольме, так думаю и я. В Стокгольме должны знать правду, а не то, что им хочется знать.
У русских еще нет кораблей. Но, черт возьми, у них есть моряки. А это главное. Что же касается военного судостроения, я думаю, они с этим как-нибудь справятся. Именно поэтому я настаиваю на экспедиции в Архангельск. Их будущий флот надо задушить еще в колыбели. Вы торопитесь, герре премьер-лейтенант. Пока что русским нечем похвастаться, а дальше видно будет. Герре премьер-министр приказал мне доставлять ему только достоверные сведения, а не предположения. Именно это я и выполню. Вы представите ему еще и мое письмо. Вы напишите о том, что у них есть флот? Я напишу о том, о чем сочту нужным написать. Вы же конверт. Для того, что я в вас вложу. Вы поняли? Понял. Но мое мнение будет известно графу Пиперу. Сильвестр Петрович. Что там стряслось? Дело есть. Чего? Сей капрал точно знает, что золотые Криквуд подброшены. Кем? С Нивином и Джеймсом, вот кем. Я хошь на плаху, хошь куда пойду. Мне обратной дороги нет. Ты князь. Не князь я. Не князь, так начальный человек. Ты, голубь, скажи царю. Скажи истину. Не ведаете он, обманули его. Ей-ей обманули. Такой человек, Афанасий Петрович, такой... Господи. Скажешь? Поглядим. Сбирай матросов, кормщик. Царь на своей яхте собирается на Соловки идти. Так ты скажи царю, по делу ждем, как бы беды не вышло. Говорил и слушать не хочет. Что ж теперь будет с Афанасием Петровичем? А? Далее читай. Душно. И дождь, и все душно. Что еще? Челобитное на Снивина. Замешан в богомерзких поступках, мздоимствует бесстыдно. Россиянам от него ни охнуть, ни вздохнуть. Кто пишет? Купцы суконной сотни. Пишут и пишут. Недуг ей-ей. Хватит, ладно. Врут. Все врут. А вот еще. В великое разорение пришли, и подати тебе, твои великий государь, платить не можем, благолепию конец наступил. Ибо тот английский немец делает, что похощет, властен над душой и животами нашими. А может, и не врут. Кто пишет? Купец Лыткин со товарищами, государь. Не врут. Не врут, а как быть? Что же мне всех иноземцев в толчки прогнать? А мне мастеровые его как нужны. Где твой Лыткин? Ждет, да не один, много их тут. В ельнике обжились, харчишки на костре варят. Ждут твоей милости, государь. Народ степенный, богатей, видать. Зови. Лыткина там купца со товарищами покличьте. Ну? Пропадаем, великий государь. Наслышаны. Замыслил ты, великий государь, строить корабли. Так ли?
Так. То великая радость, государь. Дозволь самим возить товары за моря. Послужим тебе. Стой. Что сказал? А не врешь? Значит, по сердцу. Люба! Люба! Так уж, Люба! Зря товары-то пропадают. Вина нам! За первых российских негациантов-навигаторов, кои товары свои повезут за моря! Господи, что ж... Про наше здоровье пушки палят. Да я все отдам. Ты меня еще плохо знаешь, государь-батюшка. Ты меня приблизь. Ручку было бы взять. Это все, ваше величество, пятака не стоит. Самую ярмарку. Разгон надо брать. А что с людишками делать? Где наберешь? Вот ты, воеводе, ты укажи. А то отъедешь, мое дело без тебя. Станет? Позвать сюда Апраксина да Ивлева. А пушки для кораблей сами лить начнем. Порох делать невелика хитрость. Канаты вить. Зачем парусную ткань ткать? Не врешь. О! Федор Матвеевич, Сильвестр Петрович, вам здесь быть. Братьям Бажениным все делать, как скажут. Людей наверх им давать без смущения, чтобы было кому делать. Да откуда же их взять, государь Петр Алексеевич? Ведь сотни народа понадобится. Куда сотни? Тысячи? Где хошь, там и бери. Хошь роди. А ты шути, да оглядывайся, не то... Не то что? Ну, полно. Будет. Их, не то. Не то. Ну, Сильвестр, чего хмур? Надо чего? Государь. Что, государь? Государь. Крыков, поручик. Что Крыков, поручик? Невиновен? Заступаешься? Мне из-за Крыкова всей заморской торговли лишиться? Смотри, Сильвестр больно смел стал. Некий Свицкий облаял достославного шкипера Уркварта поносным словом «шпион». И всяко грозился, дабы он и Уркварт более к нам не хаживал. Не ты ли тот Свицкий? Я шкиперу, стыдясь, допроса не чинил. Кто? Но тебе, говорю, не помилую. Слышишь? Караул! Горю! Тушите, братцы! Тушите! Горю! Черт! Тетеря сонная. Точно баба лентами увился. Спать! Утром со светом побужу всех. Ну, ловко. Ты теперь, Сильвестр, за меня век Бога молить должен. Ну, никак не загорались те ленты проклятые. Вот служба-то наша. Кланяйся, змей подколодный. Прости, батюшка. Я тебя прощу. Землю грызть у меня будешь. Кровью умоешься тать. Шиш, рыло твое бесстыжее. Ой ли, батюшка. Антип, что ли, Тимофеев? Я? Иди, царь ждет. Кормщик Тимофеев. Читаешь ли
Карту ведаешь ли компас? К тому мы и издавна песнословцы. Чего? Бога премудрости сей издревле приумножены. Не дури, старик, говори просто. Ведаю, государь. То-то. Большие корабли важивал? Важил в прежние-то времена. С яхтой совладаешь? Так надо быть и совладаю. Ну а кто здесь наипервейший кормщик? Мокий был, его море взяло. Никанор Суслов стар стал. Из молодых, правду говоря, государь, лучше Рябова не сыскать. Да как с ним пойдешь, коли он доброй карте не верит? Мужик бешеный, а кормщик хоть куда кормщик. Не тягаться мне с ним. Года мои большие, помилуй, государь. Года твои немалые. Да опыт велик. Пойдешь с нами кормщиком на Соловки. Не кручись и не един ты на яхте. Найдутся добрые советчики. Вот я старый дурак. Рыл яму другому, сам в нее и ввалился. Все наверх! Все наверх! Паруса оставить! Отдать швартовые! Отдать швартовые! Становись к делу, батюшка. В море выйдешь, молодость возвернется. Забудешь, что в купцы подался. Видишь, как ладно выходим. И ветер добрый. И кормщик ты, видать, не отучился. Авось управимся. Жить-то не скучно, Анарал. А? Бывает очень. И мне тяжко бывает. Для чего, думаешь, все? А? Неумилительно, не. Ты сердитый? Я-то. Но не укатался. А прежде грозен был. Это ты кому вырвал бороду-то на соборе? Растриги, Никить, пустоцвят. Так ведь он с блаженной первой на меня кинулся, аки пёс. Ходил я потом с босым рылом. Стыдобушки, не приведи Господь. Нехорошо драться. А ты разве не дерешься? Я не поп. А по пупу чему нельзя? Дураков и в церкви бьют. Давай на кулачки. Выйдешь со мной? Давай. Может, отдохнешь маленько, батюшка? Успею! Куда? Он унские рога открыли, он ерецкий рог. Там камни подводные, ежели на них не кинет, то проскочим. Но ведь буря-то пылит, проскочить нелегко. Куда прешь? Куда надо, государь? Смотри, куда! На подводные камни идешь! Ой, отойди, государь! Тут мое место и твое! Знаю, что делаю! Ну, батюшка, кормщик тебе и кормщик. Рано на печь засел. Руль держи, глотка пересохла. Шапку ему мою, да кафтан!
Ладно уж, столько годов не пил. А ныне согрешу за твое, государь, здоровье. Прости. Может, батюшка, ради нынешнего дня нас, Таисий, простишь, а? А может, и прощу. Сей крест изготовлен капитаном Питером в году 1694 от Рождества Христова во знаменование чудесного спасения. По что увел из трапезной-то? Хмелен был. Срамословил, от греха подальше увел. Я уж был тебя простил непутевого, а ты меня за загривок. Я хмельной, я помню. Царского кормщика за загривок. Срам-то какой. Простил я Ваньку-то не для него клятого, для тайки. Негоже мыкаться по чужим дворам-то. Я стар, наработался уже, стану на печи лежать. А Ванька будет присматривать, как нарочно на меня работает. Ты об чем это, батюшка? Об тебе толкую. Будешь при моем хозяйстве. Не поберушка тестя тебя. Скопил денег, слава богу. Наймешь покрутчиков, рыбку примешь, продашь. Уволь, батюшка. Деликатес, что ли? Недостоин. Совесть тебе не дозволяет. Увозом увел девку, а я простил? Так? Так, что ли? Не был я и не буду живоглотом. Не стану с рыбаков 3 шкуры драть. Я сам себе хозяин, сам себе и покрутчик. Это я-то живоглот? Я? Да я царем обласкан. Да я на всех бараний рог. Я ему прощения, а мне что? Ну так, ну, лапотник, попомнишь? Попомнишь? Чего шумит тестюшка? Кафтаном царским загордился. Лоция кому занадобилась? Государю. Приглянулась, значит, Петру Алексеевичу морешка. Дышит ему. Как это дышит? Манит, зовет, значит. Он, слышишь? Ругаешься на него. Застигнет буря. Мучаешься с ним. А все оно манит, проклятое. Да я гляжу, и тебя тоже манит, а? Верно? Но трудно вам будет. Мы-то с малолетства. А вы, вон, видишь, какие вымахали, а впервые в море хаживаете. Обвыкнут они. А возьмете к себе ученики? Возьмем, старшой. Давай. Да. Только, Силез Петрович, не погневайся, коль попадет иногда. Толковать у нас некогда, в сердцах и пол. Не прогневаюсь. Ну ладно, пора мне. Петр Алексеевич ждет. Сильвестр Петрович, а как там с криком нашим? Не слыхать? Худо. Куда уж худей.
Одарил тебя Создатель талантом. Да не гож делаешь, Афанасий Петрович. Чертей ведь тешишь. Злые твои чучела. Вырезал бы, угодники в гору шествуют, а на горе божественное сияние. Чего? Сияние? Это что ж тебе так засияло-то? Сам, небось, об антихристе, в конце света толкуешь, а меня чему учишь? Я, брат, ученый нынче, повидал сияние. И кончину мира узришь. Скоро протрубят трубы Божий суд. Было годов 30 назад. В гроба полегли и трубного глаза ждали. Не пахали, не сеяли, а глаз по сию пору нет. Счет тогда спутали. Теперь 5 годов осталось. Это откуда ж такая, Молчан? В хождениях по Руси люди добрые повстречались. Тут про все есть. И про то, Афанасий Петрович, как тебя за правду покарали. Ну-ну. Вот. И в том иноземцев сравнить можно с боярином, который для своего прибытку ни перед каким грехом не остановится. Почитай. Спрячь, Павел Степанович. Сии листы запретные. Поймают с такими батагами, не отделаешься, колесовать станут. Мы, Афанасий Петрович, хитрые. Всего повидали. Да, уйти бы вам, други любезные, подальше. Скиты. В гробу лежать? Какой толк? А, в капралче получше будет, а? Да, пожалуй, что и получше. Ага. К делу ближе. А креститься как? Что по-вашему, что не по-вашему. Все едино. Да крещение-то ваше не крещение, а осквернение. Сатаной дышит. Да бросьте, Федосей. Сатана не там, сатана, где тебе видится. Не там. Хотели мы с ним давеча к ярмарке суда бичевое тянуть. Со всей Руси народу повидали. Вольных много, которых горе горькое разбойничать кинуло. А все больше беглых, спашен, с труда боярского непосильного. Вот кому ведомо, что есть сатанинское. Дождетесь, дождетесь. Ждут, сказывают, иноземцами построенные корабли, когда возьмут матросами на те корабли, заставят переходить в поганую веру. Ножами трыл скрести! Брешешь ты все. Корабли дело доброе. Да леший с ними, с кораблями. Нам что так, что это, голову в петлю. Ты взойди, взойди, красно солнышко над урочищем добромолодца, что Степана свет Тимофеича по прозванницу Стеньки Разина. Ты взойди, взойди, красно солнышко, обогрей ты нас, добрых молодцев, людей бедных, обогрей ты нас, людей беглых. Мы веслом махнем, да корабль возьмем, кистенем махнем, караван возьмем. Да не воры мы, не разбойнички, Стеньки Разина, мы работнички. А ведь покуда я поручиком был, не певали вы мне таких песен. Так ведь когда ты поручиком был, это с нами не сиживал.